Моя методика, чем я горжусь, заключается в том, что я создала метод, который позволяет не делать ремонт. И я пришла в творческую профессию через свой технический опыт и аналитический ум. Я всю колористику расписала на формулы, чему я обучаю. То есть это все это уравнение, это математика в чистом виде. И я говорю о том, что у нас есть наши вводные, то, что нам дано. Дальше у нас есть некая формула и есть неизвестные. Неизвестные — это те позиции, которые мы решили менять для инсценировки. Да? И для того, чтобы их реализовать, нам нужны некие предметы мебели, какие-то Да. детали. А какие они должны быть? И вот это те самые неизвестные.